по заводу попали. Мінімум 25 безпілотників атакували територію Російської Федерації. Про це повідомляє їхні ж мінаборони. Кажуть, що вони все збили, але неправда. Відразу хочу попросити наших глядачів, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, прокоментуйте, і звісно ж, поділіться. Пане Романе, це була атакована. Нафтобаза Мічурін, Тамбовська область. Окрім цієї нафтобази, також є влучання в Тверській області. Там є російський завод, один з найстаріших заводів хімічних Росії, і він, наскільки я розумію, виробляв таке не зовсім верніше, дефіцитне авіаційне паливо для авіації Російської Федерації. Это продолжаются санкции наших спецслужб по уничтожению российских механизмов производства, во-первых, авиационного керосина, в том числе, естественно, хранение топлива, то есть удары и по нефтебазе, и по заводу. Но не сам керосин, конечно, производит, он производит добавки для производства керосина, в том числе авиационного керосина, потому что там это химическое предприятие, это нашли наши спецслужбы, точку, приложение усилий для того, чтобы попытаться вырубить практически целую отрасль в, российской, в российском производстве. Находят, есть специалисты у нас в ГУДе, там -то толковые ребята есть, которые знают, как работает и российская, в том числе, химическая, естественно, углеводородная отрасль, потому и бьют. И мы видим эти положительную динамику, постоянные удары, Давно, правда, ударов по Крыму не было, почему-то уже задержались. Но, скорее всего, в ближайшее время должны наносить. Потому что основная все-таки задача у нас – это проработка крымского направления. Каждую ночь должны гореть российские ПВО, российские средства дальнего, дальнего контроля радиотехнических войск Российской Федерации. То есть Крым – все основное все-таки направление. Он, повторюсь, после удара по Бельбеку, Почему-то уменьшилось, вернее, по полностью прекратились удары дальше работы по Крыму. Ну, а продолжаются, естественно, по российским объектам внутри самой России. До речі, про Крим ударів не було, але є наслідки попередніх. Лочань Пане Романе, втричі збільшилась пожежа. Чауда. це є північний схід, південний схід нашого півострова, там, де росіяни якраз збирали, комплектували шахеди, запускали. Кажуть, що площі загоряння дуже потужні і ніяк їм не вдається ліквідувати. Окрім цього, перепрошую також в ГУР заявили, що. Атака на провайдері інтернет-провайдері змусила росіян припинити рух через міст, тому що реєстрація і інші там контрольні пункти були просто таке паралізовані. Работа главного управління розвідки раз вот одна из непосредственных задач гура, то есть наносить удари по. управлению российскими войсками, в том числе и российской коммуникационной сетью, логистическими цепочками. Тоже хорошие специалисты в ГУРе. Последнее время вот информация была от Юсова, что увеличилось в пять раз заявки на службу в Главном управлении разведки через рекрутинговый центр. Они правильно сделали, послушали, людей, которые советуют прямой рекрутинг, не дожидаясь через ТЦК, через определенные министерства обороны. Механизмы то не рекрутинг, а оптимально работает прямой рекрутинг. Вот как только ГУР открыл центр по прямому рекрутингу в пять раз, то есть они сейчас уже завалены заявками, в ближайшее время будут пытаться их развести. Это та же самая картина, как в 92-й бригаде, как открыли рекрутинговый центр подразделения БПЛА, тут же мы его, естественно, подсветили, тут же пошли заявки, довольно-таки серьезный поток. Именно это приведет, вот такой прямой рекрутинг приведет, в конце концов, к восстановлению и созданию украинской профессиональной кадровой армии. Ну, это механизм, но он уже пошел, по крайней мере, руководители пред, руководители подразделений, которые понимают плюс от этого прямого рекуррента, сейчас запускают эти центры. Вот Будана в этом смысле, конечно, молодец, тоже пошел по этому по этому пути. И работа тут же работа спорится, то есть работа по логистическим цепочкам, она может быть объемной, то есть одна из них это вот уничтожение самого самой системы управления. Но я еще раз повторюсь удары по Крыму, по Крымскому полуострову должны быть ежедневными, еженочными, ежедневными. нельзя терять темп. Почему нельзя терять темп? дело в том, что после при уничтожении последовательном уничтожении, постоянном систематичном уничтожении ПВО и военных объектов противника, они не успевают перестроиться, они не успевают отреагировать на попадание и, естественно, подставляются больше. То есть вот этого темпа нельзя сбрасывать. А почему-то, вот почему-то, догадываемся, почему позвоночников слишком много в Москву, скорее всего, с Пентагона. После, после удара вот уже есть несколько дней перерыва. Россиянам надо около трех 4 дней, чтобы перестроиться и встретить следующую волну. Так вот, в волне тогда будет больше потерь. Потому темпа нельзя терять. И, ну, я думаю, Генштаб Воєнно політичне руководство України це розуміємо. Пане Романе. Також стало відомо, що сьогодні вранці була атакована підстанція в Білгородській області Шебекіно, і через це припинив свою роботу завод Монокристал, який там є ледь не монополістом у світі з виробництва е сапфірів. І загалом це одне з критичних і найважливіших підприємств Путіна. Я так розумію. «Монокристалл» выпускает продукцию для прицельного оборудования. И действительно, он один из ведущих, только не в мире, а в России. И, естественно, слишком близко к Украине не все находятся. Ведущие заводы, даже завод по перепрофилированию Ту-95 под ракету Х-101 в Таганроге, завод вот, в Шебекино, там несколько километров от границы с Украиной. Естественно, уничтожение завода – это довольно-таки емкая работа, то есть это надо заход бомбардировщиков, либо за забрасывание кабами этого завода, чтобы его уничтожить. А чтобы его выключить из работы, достаточно уничтожения подстанции, которая его питает. Вот именно по этому пути идут наши сейчас специалисты, которые работают за ниткой, то есть работают на нашу победу на российской территории.